Ну что, друзья, настал тот самый момент для того, чтобы все-таки обсудить, каким образом можно понять иностранца, особенно если ты не знаешь языка. Сделать это с точки зрения самой обыкновенной прикладной психологии. В гостях у нас психолог Елена Торчевская. Доброе утро. Доброе утро. Ну так и все-таки. Вот мы знаем, что вот совсем скоро будет этот наплыв иностранцев, и они каким-то образом станут все вокруг нас. Мы знаем, что в России народ не особо открытый к коммуникации, особенно с иностранцами, а иностранцы, возможно, наоборот, каким-то образом более открыты. Вот как нам чисто психологически начать взаимодействовать друг с другом? Первый вопрос, на который хочется ответить, ответ на вопрос, это адекватно. Вот максимально адекватно. Порой русский человек, он либо хочет распахнуть душу, либо наоборот зажимается, не улыбается, как-то прячется, всячески скрывается от иностранцев и боится коммуницировать с ними. Поэтому вот более адекватное отношение, максимально спокойное, они такие же люди, как и мы. Да, они из другой сферы, да, они из другого мира, можно сказать, с другой историей, с другими событиями. Тем не менее, когда мы попадаем в любую другую страну, что бы нам хотелось получить? То есть нам не нравится, когда мы приезжаем, к примеру, в Индию, и индусы бегут к нам, хотят со всеми с нами пофотографироваться, как-то повзаимодействовать. Именно так резко проникая в мою систему, в мое пространство. И это любому человеку чаще всего не очень приятно. Поэтому нужно смотреть в первую очередь по каждому отдельному человеку, как он, готов ли он, улыбается, не улыбается мне в ответ, это делает вежливо, невежливо. Ну, вот смотрите, есть определенные ситуации, когда мы можем просто, ненавижу это слово, но придется его вернуть, по энергетике. Потому что когда ты видишь человека, который выглядит вот примерно как ты, ну вот обычный европеоид, что называется, одет так же, выглядит точно так же, но ведет себя чисто пластически, психологически, где ты издаля смотришь на него, но вот от него исходит совершенно другая энергетика, абсолютно. Он как будто не с этой планеты. Ты к нему подходишь, а он не по-русски разговаривает. Думаешь, да, вот откуда ноги растут. Откуда эта разница между нами? Не знаю, воспитание, культура или каким-то образом это все? Определенно, культура и воспитание, она имеет свой отпечаток, это понятно. Во Франции даже детей тех же воспитывают определенным образом, он сильно отличается от нашего способа. Если даже смотреть, то детей в основном сдают в ясли, там уже с 3 месяцев, и понятно, что это наносит свой отпечаток. Либо наши мамы до 3 лет сидят с нашими детками, холят их, лелеют и так далее, определенным образом. Определенно влияет политика. Она тоже во всех странах по-разному сосредоточена. То место, в котором он обитает, понятно, что когда человек живет, к примеру, в теплой стране, и мы, сибиряки, постоянно в холоде, постоянном стрессе, где события резко меняются, тоже психика подстраивается к этим событиям по-разному, поэтому и мы разные. А вот хочется как раз затронуть вопрос психологии, наверное, девушек. Не так давно, да, был чемпионат по футболу, и все же говорили о том, что просто какой-то бум произошел. И сейчас тоже, да, узнавали, что активно регистрируются сейчас на девушки сайтах активно регистрируются на сайтах знакомств. Да, это раз. и... Обращаются к услугам брачных агентств. Это 2. Репетиторы по языкам начали получать несколько больше денег, потому что вот они скоро, вот они уже, вот уже паром пришел практически. Сейчас хлынет этот замечательный поток нерусскоязычных граждан, которые, по мнению некоторых красноярок, так и жаждут заполучить себе сибирячку в жены. Что творится с головами женщин вот в этот период? Откуда в них это все? Смотрите, на мой взгляд, это какая-то экзотика. Не каждый может резко взять и выехать за рубеж. И поэтому экзотика, ее хочется, она манит, это интересно. Интересно, действительно, они же как с другой планеты, так кажется. И хочется вот узнать этот мир, хочется постигнуть этот мир. Ну и, конечно, психология принцесс, которые ждут принца, а вот как раз он же должен приехать, она, я думаю, тоже где-то работает во всем этом процессе. Ну вот, а если тогда сейчас нас, может, смотрят такие принцессы, вот, может, какие-то практические советы дадите? Вот есть языковой барьер, или там, не знаю, как лучше подойти? Как лучше себя преподнести, смотри, может быть, здесь, чтобы... Здесь дело-то даже не в том, как лучше подойти, а вот именно
иностранцы на все реагируют иначе, не так, Да. как мы, у них другой психологический код. То есть тот раздражитель, на который мы реагируем тем или иным образом, иностранцы на него реагируют иначе. И вот как нам понять этот психологический код для того, чтобы понять, подходит нам для общения этот иностранец или нет? Вот такой вопрос. Знаете, я хочу ответить, наверное, как-то стандартно, но как и к любому другому человеку. Понятно, есть языковой барьер, понятно, есть определенные ментальные трудности в этом во всем процессе. В любом случае, чем я больше буду вести себя открыто, но, вот знаете, мера тут во всем нужна определенная. Чем больше я буду аккуратен во всем этом процессе, тем будет лучше. Понятно, что если девушка начнет как-то совсем уж ярко себя вести и нападать, кого-то это может отпугнуть, а кто пришел поразвлекаться, может этим воспользоваться. Есть еще один момент, интересный очень. В Америке очень часто встречается, хотя, казалось бы, свободная страна. Американцы очень ревностно относятся к своему интимному пространству. Заветные там по полметра или полтора метра у каждого есть свое. такой процесс. И некоторые девушки, знаю я одну конкретную вполне себе девушку, которая постоянно пытается это пространство нарушить, якобы с русским гостеприимством. Вот какие признаки у иностранца должны быть, чтобы девушка начала понимать, что типа, не надо лезть? Человек, да, это любой человек. И у русского человека бывает такое, что хочется, ну, вот прям отодвинуться. Видно, человек начинает отступать, начинают бегать глаза, начинает всячески, бывает такое, что там до пояса человек повернут к тебе, а всей остальной частью он уже потихонечку от тебя убегает. Читайте невербалику, она очень хорошо, то есть как бы человек не улыбался вам и в глаза не смотрел, все, что там дальше тело его творит, и там всячески он может с вами общаться, но при том обозначать какие-то невербально знаки «стоп». Ну, тем более, если есть языковой барьер, то, пожалуй, невербалика — это единственный язык, который вам позволит коммуницировать, и просто нужно читать, ловить, понимать знаки. Да, прежде чем учить английский, действительно изучите мимику, изучите невербалику, как ее считывать, как ее понимать. И можно будет начать все-таки разговор, даже не зная языка. В общем, друзья, прежде чем начать говорить с человеком, внимательно его рассмотрите. Возможно, он двигается не так, как вам хотелось бы.